Монтаж с поводком. Кормушка 25 грамм, порошковое покрытие и противозакручиватель. Ну, вот этот монтаж с одним крючком. Значит, на упаковке, как и вы видите, легко посмотреть его составляющие. Ну, посмотрим, как он выглядит. Данные монтажи, они оснащены достаточно крупными крючками. Ну, лидер, как и у всех предыдущих монтажей в этой серии, закрыт термосадочной трубочкой. Поводок выполнен мягким безоболочным материалом, производство ИРС тонущим. Отбойничек такой же, с полусферой. Ну и, собственно, кормушка с порошковым покрытием, с весом 25 грамм, со второй пружинкой, которая позволяет очень эффективно удерживать прикормочную массу, даже в тех случаях, когда она не особо клейкая, но при этом дает особь даже на течении достаточно долгое время. Ну, отбойничек тоже занимает всегда положение при забросе не какой-то такой, а вот слегка натягиваем, видим, что поводок сразу отводится. Не надо сильно тянуть, даже чтобы это сразу увидеть.